Хап-чи-чи, хап-чи-чи, что Дина будет делать? Хап-чи-чи, хап-чи-чи, большой-большой динозавр чихает. Бу! Рано утром в стране джунглей каджантив маленький динозавр начал вставать. Он нюхал цветы один за другим, и вдруг апчи! Вот это веселье! Апчи! Апчи! О нет, нет, нет! Чих-Дина начинает расти. Ха-ха-ха-ха-ха! Обезьянка посмотрела и почесала голову. Гора сдвинулась, спросила она. Лев подпрыгнул с могучим рыком ввысь. Что это был за храп динозавра? Дина шмыгнул носом. Кажется, апчи! И тут раздался супер. Дина апчи-чи! Закачались деревья, листья разлетелись на ветру. Обезьянка закружилась и завертелась. Лев проскользил по земле. Апчи-чи, апчи-чи, Дина чихает, чи-чи-чи. Слон рассмеялся, хо-хо-хо. Это самый смешной чих, что я знаю. Попугай закричал с неба и день. Будь здоров, Дина, о боже мой. Но Дина снова шмыгнул носом и сказал: кажется, впереди еще один чих. Шмык, шмык, апчи, снова животные подпрыгнули. Ой, мой друг. Обезьянка подпрыгнула, лев проскользил, попугай замахал крыльями, как безумный малыш. Апчи-чи, апчи-чи, глупый Дина, что ты делаешь? Потом животные весь день смеялись, танцуя и прогоняя все чихи прочь. Дина улыбнулся широко-широко. Друзья танцевали бок о бок. Апчи-чи, не грусти, все чихают, даже ты. Хлопай в ладоши и пой до конца песенку про глупого чихающего Дина. Апчи, апчи-чи, апчи-чи. В ярких джунглях на рассвете Дефан Павлин проснулся и почувствовал радость. Сегодня я буду танцевать, смотрите на меня. Он расправил перья сияющим поклоном. Свист, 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 зашуршал его цветной хвост. Кружись, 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 как порыв ветра. Топ, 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 застучали его маленькие ножки, танцуя под ритм джунглей. Обезьянка хихикнула, ха-ха-ха-ха. Лев усмехнулся, хо-хо-хо-ха. Попугай засмеялся с дерева. Глупый танец, так смешно смотреть. Павлин остановился, улыбка исчезла. Его перья поникли, стали тусклыми и серыми. Может быть, мой танец странный и неправильный, прошептал он тихо с дрожащей песней. Маленький зайчик подпрыгнул рядом. Твой танец прелестен, пожалуйста, не плачь. Слон кивнул большой и медленный. Твой счастливый танец заставляет джунгли сиять. Обезьянка почесала голову от стыда. Прости, Павлин, мы вели себя глупо. Лев сказал: твой танец крутой, мы просто вели себя
как лесные дураки. Павлин улыбнулся, тогда танцуйте со мной. Да! Весело закричали животные. Топ-топ-топ зашагали ноги слона. Прыг-прыг в ритме джунглей. Мах-мах-мах замахал хвост ос обезьянки. Лев закружился, как вихрь. Хлоп-хлоп-хлоп, джунгли звенят. Попугай захлопал крыльями и запел. Павлин танцевал, широко расправив перья. Все животные танцевали бок о бок, хоп-хоп-хоп. Ха-ха-ха, день в джунглях, музыка и смех на всем пути. С того дня джунгли знали, танцевать весело и мне, и тебе. Музыка джунглей. Чух-чух-чух-чух-чух, поехали. Поезд ABC готов к пути. Чух-чух-чух-чух, по рельсам животные едут. Запрыгивайте на спину. Глубоко в джунглях в солнечный день трах-плац. Маленький красный поезд сказал: идите играть. Дым пошел пуф-пуф, в небо приключения эти. Залезай, попробуй. Чух-чух-чух-чух-чух, поехали. Кто присоединится к нам внутри? А для аллигатора улыбка щелк-щелк. Погодите меня, я прокачусь немного. Топ-топ-топ, он залез в поезд. Приключения ABC, ура-ура-ура. Бережливый вредина с горшочком медок. Есть ли место? Надеюсь, его много. Топ-топ-топ, пошел медведь медленно. Поезд чух-чух, погнали, погнали. Чух-чух-чух-чух-чух, веселье, новые всадники, все сюда. Цель для кошки с веселым мяу. Я хочу прокатиться прямо сейчас. Прыг-прыг-прыг с веселым вращением. Поезды не те, пустите меня. Да и для собаки с виляющим хвостом. Бриджит быстро по лесной тропе. Гав-гав-гав, не бросайте меня. Собака запрыгнула так счастливо. Чух-чух-чух-чух-чух, радость появляется больше друзей. ABC для слона, элефант, большого и высокого. Погодите меня, позвал он. Бум-бум-бум, зашагали ноги слона, заставляя поезд подпрыгивать в такт. F для лягушки, с прыжком хоп-хоп. Я мягко приземлилась на сиденье. Рибит, рибит, пойте со мной. Животные весело рассмеялись. Чух-чух-чух-чух-чух, поезд, веселье ABC, снова и снова. Поезд продолжал катиться сквозь джунгли. Друзья ABC присоединялись легко. Воскресенье солнце светит высоко-высоко. Прыгай, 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 достань до неба. Зайчики скачут, птички поют твит-твит-твит. Ой, зайка споткнулся, флип-флоп, вот это трюк. Ха-ха-ха, веселье воскресенье. Давайте повторим. Понедельник обезьянка качается с дерева на дерево. У-а-а, хлопайте вместе со мной. Она перевернулась вверх ногами, упасть и упала в грязь. Сплэш, сплэш, сплэш. Хихикаем в джунглях. Вторник черепаха скользит по полу джунглей. Скользи, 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 приключений полно. Она кружится в кругах, твист, твист, твист. Мама
Она приземлилась на гриб. Сможешь устоять? Среда, извивающиеся червячки ползают под землей. Ползай, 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 все вокруг. Дети перепрыгивают, топают, кружатся, шевелятся тоже. Боинг, боинг, боинг. Ну и зоопарк в джунглях. Четверть тигр крадется на цыпочках сквозь деревья. Грр, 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 двигайся легко. Он набрасывается на бревна. Боинг и шмякается в грязь. Ха-ха-ха, веселье наполняет джунгли. Пятница, лягушки прыгают высоко в небо. Рибит, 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 прыгай высоко. Они приземляются на кувшинке. Сплэш, сплэш, сплэш. Флип, флаг, фрип, дети присоединяются к брызгам. Суббота. Улитки ползут медленно, очень медленно. Ползи, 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 мы идем. Дети крадутся сзади. Тип-тап, тип-тап. Ой, они поскользнулись в уху, а потом хлоп-хлоп. Всю неделю прыгайте, шевелитесь, топайте и радуйтесь, крутитесь, вращайтесь, машите и вертитесь в воздухе. Боинг, боинг, рибит, рибит, хлопайте в ладоши. Пойте и танцуйте со всеми друзьями. Круг, круг, кружись вокруг. Укатайся по земле. Ой, круг, врезался я в квадрат. Бань, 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 повсюду. Квадрат, квадрат, топай, топай, топай. Хлоп, хлоп, хлоп. Прыгай наверх. Квадрат спотыкается о ножку треугольника. Тип-тап, тип-хи-хи-хи. Вот это да! Треугольник, треугольник. Прыг, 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 боинг, боинг, боинг. не останавливайся. Он приземляется на прямоугольник. Флип-флоп-флоп. Трясись, трясись, давай прыгать. Прямоугольник, прямоугольник. Шевелись, шевелись. Трясись, трясись, дрыг, дрыг, дрыг. Он падает на звезду. Звезда кружится в воздухе. Мерцай, мерцай, кружись повсюду. Звезда, звезда, мерцай, мерцай ярко. Танцуй всю ночь. Она врезается в сердце. Упсай-дази. Качайся, качайся, веселье сумасшедшее. Сердце, сердце, обними, обними, обними. Качайся, качайся, потяни за собой. Сердце обнимает круг, круг укатывается. Боинг, боинг, боинг. Иди играть. Все фигуры танцуют, врезаются и кружатся. Тип-тап, боинг, боинг. Прыгай скорей. Прыгай как круг, топай как квадрат. Кружись как звезда, качайся как сердце повсюду. Шмяк, шевелись, прыгай и хлопай. Фигуры заняты, веселье кипит. Повторяй, повторяй, танцуй снова. Танцевальная вечеринка фигур, веселье бесконечно. ABC, где же они могут быть? Прятки, иди и посмотри. Ку-ку, 1, 2, 3. Найди буквы вместе со мной. Один маленький малыш в зеленых джунглях пел он. Играл в самую забавную игру в прятки на свете. Буквы, где вы? Крошечный голос ответил: ку-ку. Два цыпочка, посмотри вокруг. Спрятанные буквы должны быть найдены. За деревом сказала буква. Ха-ха, я прячусь здесь сегодня. Малыш рассмеялся: я нашел тебя быстро. А выпрыгнула с веселым смехом. А найдена. Хлоп, хлоп, хлоп. Продолжим поиски на карте. Ты за камнем была буква П. Не говори, где я могу быть. Малыш заглянул и громко крикнул: Бэ, бэ, я нашел тебя в толпе. Буква спряталась в лианах джунглей, тихо качаясь из стороны в сторону. Ку-ку, сказала буква. Малыш рассмеялся и почесал голову. Прятки 1, 2, 3. Больше обете для нас. Буква Д спряталась за барабаном. Бум-бум-бум, бум-бум-бум. Малыш сказал:
слышу тебя, я иду. Буква F за ярким цветком. О, выскочила с криком, вот это вид. Буква F под смешной лягушкой прыгнула высоко на бревно в джунглях. Что мы видим? Все больше и больше ABC. Другие буквы прячутся повсюду в джунглях.